вообще весовой, что ли? Вас вот этот, короче, полицейский тормозил, да, вот этот? Загонял на весы. Нет? Нет, вот выделили, ребята. Он говорит, я не полицейский, он весовщик, обыкновенный. Ну, кому остановиться? Съезжай прямо сейчас. Съезжай с весов. Съезжай. Серьезно съезжай, мы здесь. Сейчас тебя полицейский загонит на весы, мы на него выскажем. Съезжай, они вообще какого хрена тебя загнали сюда? Съезжай, это вообще инструмент обыкновенный. Нет, ладно, а чьи Мерседес-то? Мой. Езжай. Ты просто езжай. Просто объезжай, езжай. Если за тобой поедут, я тебе говорю, все, что тебе грозит, это 5000, но они за тобой не поедут. Сказать почему? Потому что это не полицейская машина, гражданская, они тебя вообще не имеют права останавливать. Сейчас у нас документ у него уже. Как мы так уедем? А на каком основании? А кто документ у тебя забрал? Ну, у тебя полицейский забирал документ? Вот, нет, попросил. Слушай, а какой ты право забирать? Ай? Верни, пожалуйста, документы. А то мы тебя сейчас представитель подведем, у тебя, наверное, дома дети есть. Останутся они без этого. Он побежал. Да. Ну, пусть жалуются, все. Сейчас я. Гражданин, документы верните водителю. Открой эту. Я сейчас бумаги возьму. Смотри, у него даже ничего нет. Ключи от машины. Я им дам бумажку почитать. Что им грозит? Частная контора, как это? Защита, что ли? Конечно. Не госслужащие? Нет, ты смотри, что у них на двери написано. Акционерное общество. Написано у них там все. Вы будете узнавать лица, фамилии, имя, отчество, принимать заявление, следственный комитет будет направлять. В том числе и читайте, на полтелевизора у вас просто тоже будет. Я знаете, что такое будет. Здесь должен работать Минтранс. Вы знаете, вот вы, доходясь в этом автомобиле, скажите, пожалуйста, вы какую службу несете? У нас есть на автомобиле МВД и спешный патруль. Я спрашиваю у вас. Цель и задача. Вот цель и задача вы мне объясните. Так. Все, уже нарушение. Вы 1.1, последний пункт открываете и читаете. Минтранс. Все, только так. Вы имеете право открыть накладную. По весу совпадает. Если не совпадает, выписывайте 12, 2, 1, 1. Все, выписали. Если по весу совпадает, то все. А у вас получается, вы забираете документы, берете в плен, отдаете этим, эти взвешивают. Оба нарушаете. 286, у них 330. Хорошо это не хорошо. Я уже в Казани уже всем раздал. Вот это. Они как нас видят, они просто сразу уезжают. Потому что, видя, как загоняет ПВС все это преступление. Вот он сейчас стоит, я не видел, кто загнал. Но мы подождем следующую машину, как он только скажет, заезжайте. Я вам просто писаю. Мы сейчас посмотрим, что вот они. А если отдадут документы, то едут. Если не отдадут, значит, на них придется
как не установлено писать, а вот именно на них придется писать. Потому что они же действия производят. Вот, поэтому придется писать на них. И вот это все мы просто заявление укажем в Следственный комитет. Читайте, вам это пригодится, я вам фотографировать не буду. Куда вовнутрь? В каком внутри-то? Ну ладно, заберите, вы просто почитайте, когда я буду вам... Почему внутри-то? Что он там забыл-то? В каком внутри-то? Там было выпущено. Нет, она капает, я ему говорю, что это машину почитай. А кто с документами-то вообще? Документы вообще есть? Короче, я так понял, что у вас гаишник останавливает, забирает документ, отдает им, они вас загоняют на весы, да? Взвешивают, Да. пропуск даешь, взвешивают, сравнивают с пропуском. Так. Вес. А смотри, какая ситуация. Я тебе на будущее объясню, просто ты как водитель, да? А ситуация в том, что инспектор по 2.1.1 может остановить, проверить документы. Именно товарно-транспортную накладную. Сейчас я объясню, да? Если у тебя в пропуске и в товарно-транспортной накладной вес совпадает, вот, он тебя отпускает. Если не совпадает, самое большее, что он может написать, 12.2.1.1 штраф, но никак не загоняя на весы. Он только руководствуется транспортной накладной и твой пропуск. Понимаешь? А вот это вот они сидят, да, это обыкновенная метелка, это инструмент. Они вообще никакого отношения к документам не имеют. А он что делает, инспектор? Он берет документы, отдает им, они вам давай, заезжай. Прочитай правила 2.1.1, которые мы предъявляем. Самый последний абзац. Там имеется вот габаритный и весовой контроль, только Минтранс. Они какого к Минтрансу отношения имеют? Ну, мы не знали этого. Что? Я тебе просто говорю на будущее. Вот у меня друзья работают на грузовых перевозках. Вот стоит вот такая Если он знает, я говорю, ты если знаешь, что у меня перегруз, я просто не останавливаюсь, проезжаю. Если догонит его, 5000 штраф. Я просто говорю, если... 5000 за что? За то, что не остановился? За то, что не остановился. Если есть перегруз. Но назад он тебя уже не погонит. Теперь смотри, я вот чему инспектору объясняю, вам объясняю. Ситуация в том, что у нас имеется два вида патрулирования. На автомобиле инспекторском, ну, грубо говоря, который приходит состоит на балансе МВД. И пеший патруль, который он с такой штукой ходит, где протоколы. В гражданском автомобиле он вообще не имеет, гражданского исполнения он вообще не имеет права находиться. Ни протоколы писать, ничего. Он здесь вообще никто. Понимаешь? Он инспектор, но он здесь никто. Логику включай, вот просто я тебе говорю. Посмотри 2.1.1, открой ПДД. И последний пункт посмотри, кто имеет право весовой и грузовой контроль осуществлять. Только Минтранс. И то не наш местный казанский, а Волго-Вятский. Он сюда никогда не приедет. Ему это не надо. Вот эти вот стационарные, вот, например, Кстати, и Волго-Вятский, я так понял, уфимская машина? Да. Уфа, Волго-Вятский. Ну вот у меня, я просто бумажку дал, у меня там все прописано. Они никогда не приедут сюда. Стационарный висяк тоже можно пролетать, да? Вот я же тебе говорю, если ты знаешь, что у тебя перегруз есть, ты проезжай, он тебя назад уже не загонит. Ты имеешь право не подчиняться ему. А если он тебя загнал на весы, то все, это преступление уже. А что ты улыбаешься? На полном серьезе. Он чисто по накладной. Вот он у тебя стоит, допустим. Вот у тебя машина, к примеру, сколько должна? Ну, 23 500. Если у тебя здесь написано 23 или 22, все, у тебя чисто, у тебя не имеет права на весы сгонять. Он только работает с товарно-транспортной накладной. Понимаешь, в чем ситуация? А вот Минтранс, если тебя остановит, он имеет право загнать тебя на весы. Ну ты здесь хоть одного Минтранса нашел? Чучело обыкновенные, вот в майках стоят и все. Я вам сразу говорю, вот это полнейший беспредел. Вот мы чуть... закрылись, непонятно, что там. Не, мы чуть-чуть вот... Они читают бумагу, там же, я тебе говорю, им там с 40 светит. Вот то, что я ему дал... Стучи, скажешь, дайте документ. Стучал же, не открыли. Пусть почитает. Что-то открой дверь за дверь. Она закрыта. Они закрыты. Полицейский, отдайте уже документ, пускай езжает уж. Есть у них. Че? Здесь, видите, у них еще. Что? Нижнекамск, набережные Челны, они через Дегтяряково идут. Как это? Ну, Нижнекамский Мы с район. Нижнекамска же выехали. Нет, вы же оттуда выехали. С Нижнекамска? Через Дегтяряково. В смысле, до ФНК мы выехали, завода. На вас сюда просто должны выехать.
Полицейские, отпускайте, мы уедем. Я говорю, вам меньше геморрой будет. А в Ютубе вы, да, блогер, получается? Да. Частенько что-то смотрю. Да. Частенько раз в 2 смотрю. Визиток нет. Все там пишите, там же. Под любым видео есть ссылка на электронную почту. То есть это видео на Ютубе будет? А? Это видео на Ютубе будет? Сейчас посмотрим. Должно, почему нет? А? Будет, наверное, скорее всего, да? Сейчас смотрят, что они там, до чего дочитают сегодня. Они не читают ничего. Время пошло. А что там? Что какой-то грузовик, он разворачивается? Это здесь стоял, держите, там сам прикурил. А его оформили уже? Перегруз? Как он уехал? Бумажки дали вам? Нет, вот этот здесь только что стоял, он тронулся. Вот он, как перегруз оформили. Так он пустой едет, по-моему, или что, он плиты везет, что ли? По-любому. Мы за сохранность дорог. Смотри, здесь не написано АО. Вот же написано. ГБУ. Акционер АО не написано. А вот же АО. Да. ГБУ. А, это что? А, это Г? Нет, я думал, вот это вот АО. Вот же он идет. Ну, АО-то не написано. Телефон доверия. Я что-то не пойму вообще. На гражданском исполнении вот эта вот аббревиатура, вот эта ГБУ, БДД, она вообще никакого отношения к безопасности дорожного движения не имеет. Вообще абсолютно. Назвали, чтобы красиво смотрелось, как ГИБДД. А вот эти легковушки стоят две, они здесь были? Не знаю. Ну, это они, наверное, Вот, приезжают, походу, машина здесь сотрудники, стоит. да. Они меняются. Я статкую ваш канал. Что надо? Канал ваш статкую. А, пожалуйста, да. Не пустым. А, вы пустые. Я просто к чему говорю? Еще ситуация в том, что когда ты загрузился, допустим, это же плавающий груз. Ну да. Вот. Они тебя сразу ставят на ИСО, на тебя там болтыхается, начинает играть. Я поэтому просто Не, ну спрашиваю. это же вообще не представляет, что такое. Это... Атомный автомобиль. Какой? Атомный. Это что такое? Доступ переводит. Так, ну все, можете ехать. Тут также гоняем. Ну, они тоже, наверное, сейчас складываются будут. Нет? А что стоит? Здесь, которые стоит без разрешения, возможно, проедут. возможно. Таких-то тоже есть. Но дело в том, что я вам еще раз говорю, да, вы-то сами можете работать только с накладными, с товаротранспортными накладными. А загонять на весы вы не имеете права, они тем более. Тут вообще должен присутствовать Минтранс Волговятский. Понимаете, там как это там аббревиатура, УИГД, что-то такое там. Я вам просто объясняю. Они сюда никогда не приедут. Но они обслуживают региональные дороги, наши регионы. Так же, как в Уфе, Татарстан, еще там где-то. Ладно, Валерий Николаевич. А Обращение вы будет откуда оставлять? знаете? Ну как же вас не знать? Нет, ну я просто говорю, если это, я бы вот все, что там написано, я вам обращение это. И прям начальнику СУ, Следственного комитета и так далее, и так далее. Мое главное право вам сказать, а ваше право... Нет, ну оставлять не будем, все, как я не знаю. вы Ну, же сейчас они отпустили. уезжают, разрешение просто офицерили, как бы, то, что есть разрешение, есть печать поставили, все, они едут. Мы по поводу того, мы же тоже за то, чтобы дороги не разрушали. Конечно, но без разрешения кто едет. Я бы вам лично видео скинул, вот по поводу весового контроля, да, вы бы офигели. Какие там требования. Вот это все. Ну, реально, это жопа полнейшая. Во-первых, смотри, все под уклон идет. Ладно, мы не против, что вы как бы вот то, что без пропусков ловите, это как бы, да, надо, но надо все по закону делать. Ладно? Все, до свидания.